Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Зорге Полтава. И это моя вторая серия по поводу игры The Caribbean Hunt. Ссылка на эту игру будет в описании. А вы, дорогие друзья, не забывайте подписываться на канал, ставить лайки и нажимать на колокольчик. Давайте выберем задание. Сегодня будет небольшая серия о том, как можно захватывать корабли. Сейчас я вам выберу задание, покажу, и будет все хорошо у нас. Небольшая серия. Сейчас посмотрим, что тут есть. Несколько кораблей. Вот давайте Карвеллу захватим. И заодно я вам покажу, как отправлять корабли в далекое плавание. Также мы с вами сегодня сделаем тюнинг барка нашего. Вот. И попробуем сделать захват какой-нибудь колонии. Да, давайте дадим команде Рома. Вот. Давайте захватим. Она удирает. Давайте развернемся. Стреляет книпелями по нам. Стреляет книпелями по нам. Давайте развернемся. И сделаем. У него есть задние пушки. Абордаж. То особо он сейчас сопротивляться не будет. Справа нажимаете на то, что высвечивается. И быстро в темпе. Рабы присоединились к нашей команде. Глянем, что он вез. Ну и хиленько, конечно. Ну ничего, сейчас отправляемся в Форт Зутман. И продаем все, что этот корабль перевозил. Давайте заплатим команде. Также подчиним. Так, команда есть. Продадим. Добавим, что там ему не хватает. Так, давайте добавим картечи. 60. 70. Нажимайте вот на планету. Выбирайте безопасное приключение. И корабль уплыл. Также давайте починим наш корабль. Вот. Купим здесь 3 слуха. Может, какое-то хорошее дельце подвернется. Вот. Смотрим. 3 кетча и карки. 3 корвета там много. Военный шлюп. Ну, давайте пойдем сюда. И это. И доделаем наш. Наймем экипажа 84 человека. И давайте доберем тут, что у нас. Чего у нас тут нет? У нас тут нет. Ну, давайте быструю раскладку. Абордажные пистолеты. Мушкеты. Ну, крутой Бренвинт мы брать не будем. Давайте, если остались деньги, купим немножко. Ну, где-то 60 картечи. И на остальные деньги и продадим, чтобы тут что у нас есть. Продадим 50 ядер. 4 хлопка, 145. Ну, давайте купим еще бомб. Еще 36, 108. Маловато. Ну, давайте сейчас готовы к бою, да? Пройдемся по нашим портам, соберем там, что продаем, что выпустили.
И добавим. Оба-на, у нас тут есть 121, 165, 200. Ну, давайте так сделаем. Продать заплатим команде. Ну, задержим. 80 монет, это немного. 70 монет. Сюда. И давайте докупим. Мало. Ну, давайте вернем. Ну, в принципе, ну, давайте за баркетину захватим. Вот, с рабами. И на ней атаковать. Давайте. А может нет, не атаковать. Барк оставить. Поднем одним корветом. Французы. Мы его сейчас быстренько захватим. А так сейчас бы двумя кораблями потопили. Сейчас продадим его. Плохо, что вопли сделаны. Вот. Мы уже захватили, рабы присоединились к нам. Что он вез? Ух ты! Крутяк. Давай за мной следуй. Продаем голландцам Форт Зултман. Вот. Что у нас тут по времени? Времени еще располагает. Вот. Заплатим команде. Давай. Продадим. Что у нас тут есть? Вот так. А это переместим сейчас. И продадим его сейчас баркетину. Мало, конечно, но что поделаешь. Давайте купим ядер 500. Так. И давайте захватим какой-то, сейчас покажу вам, испанский маленький порт. Атаковать. Сейчас он будет атаковывать. А я еще один вам покажу. И вам покажу, как захватывать. Нет, мы, наверное, захватывать не будем. Потому что, во-первых, их много. Тогда было 2 корабля. А здесь много очень. Следуй за мной. Не вступай в бой, следуй за мной. А хотя, в принципе, давайте атакуем, они небольшие. Пока он занимается ними, я сейчас покажу. Вот я не туда нажал. Вот по мне открыл форт. Огонь. Давайте сейчас развернем. И так, давай. Ага, они его потопили. Да, они его потопили.
Но сейчас нам будет поражение, потому что, во-первых, давайте сейчас попробуем их 4 штуки. Ну, давайте сейчас поражение будет, потому что слишком много кораблей. Один подтоплен. У нас в итоге осталось еще несколько. Ну давайте сейчас возьмем один. Сейчас выберем две. Мало у нас этих кораблей. Да, у нас поражение. Вернулось все на исходную точку. Давайте вместе со всем содержимым продадим. Добавим сюда ядер. Да, добавим ядер. Команда есть. Давайте маленький порт какой-нибудь возьмем. Ну, давай попробуем этот еще порт. Дорогие друзья, попробуем. Вот. Атаковать. Атаковать. Вот он хай занимается. А мы займемся портом. Теперь давай. Так. Передвинем вот эту вот сюда, штукенцию. И давай поможем нашему славному Варку. Сейчас попробуем протаранить один корабль. Один уже готов. Остался еще один. Вот так, дорогие друзья, проходит захват портов. Мы с вами сейчас отправляемся на
Кабо де ла Вела и ремонтируем наши корабли. Ссылочка на эту игру будет в описании. Хотите, подписывайтесь на эти серии. Если хотите видеть продолжение РП, всяких ситуаций и тому подобное. Давайте починим наши кораблики. Добавим экипажа. Вот. И будем возьмем навык на 4 кораблика, чтобы нам можно было 4 кораблями управлять. Вот. Изучим, чтобы у нас больше кораблей было. И будем заканчивать серию. Всем спасибо. Ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. Всем удачи!